Не, ну а что вот это же вот, как она, Тойота, это Тольяттинская? тольяттинская машина, да. Вот. Вон КамАЗы, это КамАЗы. Да все у нас делают, что говорить-то, ГАЗ, КамАЗ, вот, Тойота. Шевроле, это, как она? Шерегеш? В Шерегеше? Шерегеш, да, сейчас делают. В Шерегеше Начали делают. делать там. Лексус это Ленинградская, ну, область, Да? что тут даже. Вот это Kia Кемеровская, знаю. Кемеровский автозавод вообще, Да, Кемеровский, да, правильно? я знаю. Поэтому все тачки вон. Opel. Омский. Омский, да, Петролиум, Омский пель. да. Омский пельмень.